А? Толстая это кто? Минуту ворот еще. Ну, короче, Борис в финал выиграл. Американо из Маунта. Как девочки, которые не толстые. Вот, короче, соперница Коренюгина. Есть на бал, Илюша! Умница! Сейчас Маун будет! Соперница Коренюгина. У нее не прошла оплата, и ее почему-то дисквалифицировала система. При этом она оплатила, да, ну все, она в брейке, такие дела, но типа сказали, все дисквалифицировано, а потом будем после чемпионата разбираться. Отталкивай, выползай! Еще пробу, заходи-ка! 10 секунд! Илья Поярков и Кристос Скордис. Илья, надо выползти! Пекина. Да, да, да. Илюш, выползи! И все! Встань! А, Артём, красава! Вставай! Интересно, кто там выиграл у чёрных поясов? Вот на... там, где три судьи. Крути его, крути, Илья! Да! Да! Вот финал Женькиной категории. Есть! Да, но я думал, что будет попозже. Дальше, дальше, давай! Илья! Илья, включайся! Пора работать, Илья! Да, две сходки с обмышленными. Да? Четыре балла проигрывать. Я, короче, не вижу этого финала. Блин, просто без смысла. Я не вижу этого финала. Надо что-то иметь. Илья, надо в черепаху садить. Слушай. Да? Я думаю, что одна, наверное, останется. Потому что их половина не приехала. Я думаю, что осталась схватка одна или две силы. Вот. И все. Все, мне нужна флешка, меня Настя там ждала, хрен знает сколько. Стой, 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 стой. Уже не могу. Не можешь? Борис, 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 Борис. Лёха! Ну, который Лёха. Скидывает, да? Покажи, да, там фоновое видео теперь. Покажи, где за нее большая задача. То есть мне не нужно, да? Так мы можем два флешки начать. Да, нет, давай брать. Если какое-то оно мне закончится, я ставлю вторую, а это вам отдам, чтобы вы забрали, но только видео. Да, хорошо. Она же разберется. Да, да, делай, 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 делай! Там по типу файла. Убери эту левую руку, убери, не вставай! На него, да! Почти! Обходи ногу, ногу, ногу! Подпни колено, подпни колено туда! Причем я отмечу. Колено вставляй, колено в мат! Колено в мат! Лёха, не чеси, ты проигрываешь!